Друзья, я вам напоминаю про то, что у нас действует утренняя акция, прекрасная, совершенно потрясающая. С 8 до 11 утра вы можете забронировать как Атланту, так и Sunflower за 17 тысяч рублей за 3 часа. Это время утренней рыбалки, утром обычно штиль, утром обычно хорошая погода, утром самая максимальная вероятность встретить дельфинов, поэтому, друзья, бронируйте. На июнь даты рыбалки уже расходятся, как просто горячие пирожочки, поэтому еще есть у нас свободные часы, есть свободные денечки, когда можно забронировать яхту с шикарной скидкой. Эта скидка будет действовать весь сезон.